Когда холодно снаружи и свистят ветра, когда дождь и грязь и стужа с ночи до утра, заходите в помещение, где всегда тепло. Вас согреют и накормят, здесь царит добро. Это я экспромтом написал, когда обозревал замечательные визуализации помещений кафе «Камин», которое открыло свои двери на проспекте Ямашева в Казани. Здесь вы почувствуете себя в Туманном Альбионе, на мысе Лэндс Энд, где я был когда-то в 98 году, или на мачте пиратской шхуны, или фантазии. 12 человек на сундук мертвеца, йо-хо-хо и бутылка рома. Пей, и дьявол доведет тебя до конца, йо-хо-хо и бутылка рома. Роман Глизаров специально для клиентов творческой мастерской «Атолл».